Армянскому народу случилось страшное преступление. Дезертир убил семью, погибло 6 человек, двухлетний ребенок. Один ребенок 7-месячный находится в тяжелом состоянии. Из Москвы отправляется бригада врачей, чтобы помочь нашим армянским коллегам. Не волнуйтесь, это преступление обязательно будет расследовано. Работают бригады лучших специалистов, как из России, так и действует прокуратура Армении. Не будет ни одного факта, который будет утаен. И еще раз хочу выразить искреннее соболезнование братскому, любимому.